что ж, чайник здесь, я еще не закипел, но надеюсь, вы закипите не от возмущения, а от радости, что она опять Толян, да. В этот раз я благодарю Уральские авиалинии и отдельно аэропорт, наш Челябинский аэропорт Баланин. Хочу сказать, что здесь произошли существенные изменения. Во-первых, аэропорт приобрел новый вид, шикарный, классный. Вот сейчас я нахожусь, кстати, в VIP-зале. Посмотри, как здесь прикольно. Да, могу сказать, что, допустим, раньше, ну, не знаю, даже прилетая откуда-нибудь из Турции, нужно было стоять в 2 кабиночки, да, вот проходить там таможню, паспортный контроль. Сейчас их 4 как минимум, я так понимал, он еще будет расширяться. Сделали кафе. Удобства абсолютные и классные. Хочу сказать, что где-то стереотипы сложились, как и у меня, возможно, у вас, что нужно лететь в Кольцово, чтобы как-то вылететь с комфортом. Мы летим в Австрию, в Вену, уральскими авиалиниями из Челябинска. Достаточно часто летают. Поэтому, друзья, думайте, как вам будет удобнее. Ну что, посмотрим, как здесь что и как. Что ж, мы на борту А320, да, специально посмотрел, уральских авиалиний, летим в Вену. Хочу сказать вот правда, то ли из-за того, что не пользуется популярностью, то ли, может быть, просто из-за незнания того, что есть такой рейс, достаточно удобный рейс, потому что из Вены, там, не знаю, 2 часа до Будапешта можно, да и Прага там достаточно недалеко, тоже в пределах каких-то разумных, не больше 3-4 часов. Почему не заполнен рейс, мне непонятно. Очень комфортно, чисто, красивый. Как будет кормить, но все остальное, ну, конечно, расскажу обязательно вам. Летим. Мы находимся на площади Героев. Говорят, что венгры пришли сюда, на эту землю, где-то в 9 веке и освоили ее. Причем есть даже такие сплетни, не сплетни, что вышли они чуть ли не из Урала, или Сибири, или откуда-то из России, прошли все и остановились здесь. Сейчас живут здесь вполне комфортно и красиво. На самом деле площадь огромна, но мы сейчас покажем вам, какие скульптуры, вообще какая красотища вокруг. Странные мы люди. Закончился Советский Союз, и отовсюду у нас в России поубирали памятники. Ну, остались, конечно, еще памятники там героям, и мы любим, и ценим, и хвалим этот праздник 9 мая. А здесь герб, никто его не снял. Именно та память, именно при той власти мы победили фашизм. Почему у нас так это быстро забывается, мне непонятно. И если кто-то смотрел Прагу мою, я там уже делал какие-то выводы, любят ли русских в Европе. Знаете, в Венгрии нет совершенно никакой антипатии к русским. Более того, достаточно много людей в центре, можно услышать русскую речь. И отзывы по нашей стране просто очень хорошие. И вообще очень позитивный город. Давайте погуляем вместе сейчас вдоль набережной Дуная и посмотрим, что и как. Дунай говорят, что эта река объединяет больше 10 государств. Да, она практически окольцовывает или проходит насквозь через всю Европу. Это знаменитый, великий Дунай. Вот. Анатолий Задунайский специально для Пегас Тур.
для кого-нибудь из моих балбесов. Они сами разберутся. Для всех ленивцев, вот как я, можно одеть такие наушнички, но прежде этого нужно зайти на кораблик, сесть, и он вас провезет по реке Дунай, по красивейшей реке Дунай, и вы поймете, почему названия придуманы Будда и Пешт, почему объединились они, да и вообще, как устроен этот замечательный город и вся страна. Я отправляюсь в это путешествие и советую вам обязательно прокатиться на кораблике. Выбор языков здесь велик, есть русский, уйгурские и всякие. Короче говоря, вам понравится. Путешествие по Европе, находишь какие-то закоулочки, маленькие булочки, которые тебе напоминают Гарри Поттера. Я уж не знаю, я понимаю, что этим именем я вас достал, и, возможно, это не самый мой любимый фильм, но это вот красота. Мне кажется, здесь можно снимать нормальные клипы, черно-белые. Вот представьте, если это все сейчас станет черно-белым. И вот он стильный клип, и я уже иду. Oh, I love you, but before it gets involved. Понятно, да? И вдруг он раз становится опять цветным. Надеюсь, наш монтажер не будет говорить, он раз и включит, и он цветной. Ты такой идешь, и нормально. И все это, ребята, все это всего лишь с одного алкогольного напитка. Как он называется? Палевка? Паленка. Паленка, друзья. Так что давайте, я перед вами не паленка, но я уже немножко паленка. Вот такие мы, как будто в этой огромной книге, перелистываем страницы своего путешествия по Будапешту. Вот это сейчас вот одна такая, и раз, и перелистнулась. Вечерний Будапешт очень красив. Мало того, здесь огромное количество ресторанов, в которых можно попробовать все. Ну, и я что хочу сказать, что похоже. И вот сейчас мы покушали достаточно так плотно. Похоже по кухне на Прагу, другие какие-то европейские города. Вкусно, правда, очень классно. И вообще красиво, посмотрите. Мы продолжаем наши репортажи, и вот перед путешествием в Венгрию мы решили посетить консула в Венгрии. Консул находится в Екатеринбурге. Я думаю, те, кто путешествовали, уже были здесь, кто нет, то вам еще предстоит это замечательное событие. Консула зовут Чаба. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот сказали мне здравствуйте, а на венгерском как здравствуйте? По-венгерски сервус. Сервус. Так как мы хотим полететь в Будапешт, мы хотелось бы узнать, а что интересного вообще представляет Венгрия и сам Будапешт? Что можно посетить и что вот вы рекомендуете? Знаете, вообще Венгрия очень интересная страна. Правда, не очень большая, но сам находится посередине Европы, как мы говорим, в сердце Европы. Старые венгры говорят, что когда Бог создал мир, всем народам подарил что-то. Некоторые получили высокие горы, другие получили море. Русским, наверное, подарили нефть и газ. А венгры получили термальные источники. Мы с этим гордимся. Не случайно называется Будапешт спа столицей Европы.
Только в Будапеште больше, чем 130 термальных источников. Это очень полезно влияет на опорно-двигательную систему и ряд других болезней. Ну, конечно, в Будапеште не только лечиться можно. Можно и заболеть. Заболеть-то надо быть Постараться. Мы находимся на горе Келлерт. С этой точки, это самая высокая часть, наверное, города, в центре, именно в центре, есть гораздо выше, но оттуда не так вот все видать. Да, и здесь вот, пока мы еще не дошли до нее, есть панорамка, как выглядел Будапешт давно-давно, в 1920 году, в 1910, в 1900, 1890. А вот как он выглядит сейчас сверху, насколько он красив, мы увидим через секунду. Все очень просто. Посередине Дунай, собственно говоря, я за Дунайский, или теперь уже перед Дунайский. Справа от меня, слева от вас, это и есть Буда, мы находимся на этой части города. И слева Пешт. Раньше это были два разных города, Пешт и Буда. И потом подумали, что жить-то порознь. Давайте объединяться. Объединились, стали Будапешт. Мне кажется, красивое название получилось. Погнали смотреть дальше. Венгрия, Будапешт. Вы спросите, чем известна Венгрия во всем мире? А вот этим. Вы спросите, чем известна Венгрия во всем мире? А вот этим. Кто-то называет это кубик Рубика, а я же называю это известным супер изобретением Эрне, если правильно я называю имя, Рубика. Да, Эрне Рубик, он венгер. И, собственно, именно Венгрия родится этим. Ну, а если честно, наверное, нельзя не восхищаться народом, который так любит свободу. И даже ее символизирует. Мы находимся на горе Келлер, и вот там настоящая статуя свободы. Это война, это мир, а это статуя свободы. Один из венгерских символов. Смотрите, вот такие штуки ставят. И только она опускается, где общественный транспорт. Раз, видимо, датчик какой-то. Автобус проезжает. Все по уму. Менты подъехали, менты подгоняли. Раз, нифига. И она сейчас вылезет. Смотрите, вот все проехали. Менты проехали. Автобус. И вот такой вот, как у меня в молодости, вылез. Мы находимся в Будапеште и вот решили проверить, вернее попробовать и заодно, наверное, проверить тот самый знаменитый гуляш. Что это суп, что это тушеное мясо, пока мне непонятно. Выглядит вот так. Да, но подача, я так понимаю, совершенно разная. Да, то, что вот тут стоит, вы тоже понимаете. Хотя сразу хочу сказать, что Венгрия не пивная страна, поэтому лучше здесь пробовать вино. Мне часто делают замечания, почему вот твое лицо на весь экран. Ребят, когда вам приносят в венгерском ресторане грудинку гусиную или ножку гусиную, отказаться невозможно, поэтому буду толстеть, а вы будете терпеть мою толстую рожу в этом экране. Посмотрим. Вот так это все выглядит. Вкуснятина просто. И даже вот так вот. И все-таки, друзья, я напоминаю, что я чайник, а не профессиональный гид, поэтому некоторые места красивые, шикарные. Я просто забываю, как называются. Вроде как это собор Святого Матюша. И вот там где-то дальше рыбацкий бастион. Ну, красиво, черт побери. Ну, поверьте, у каждого из вас же будет какой-нибудь гид, который будет заученным голосом все это рассказывать. Да. А я просто хочу вас заразить любовью к Венгрии. Надеюсь, у меня это получится. Король Матюш венчался 2 раза. Ну и типа придумали легенду, что как будто бы вот эта вот птичка-невеличка стырила у него колечко, поэтому он венчался. Что нашим президентам вообще можно читать, что они живут своими женами, а иметь любовницу. Все нормально.
можно было спать с ректором или проректором, или с деканом, а можно было сдать, как говорится, на халяву. Почесал и иди на экзамен. Вот и все. Очень просто. Я уже говорил о том, что в Будапеште есть купальни. Это якобы теплые минерализированные источники, которые превращены, ну, не знаю, в бассейны. Мы зашли в гостиницу Геллерт. Выглядит тут так все очень по-старинному классно. Так, извините за подробности, у меня не было ни плавок, ни совести. И я купил, правда, только плавки. Надеюсь, совесть вместе с минеральной водой и оздоровлением придет ко мне прямо сейчас. Итак, гостиница Геллерт. Сейчас в купальне посмотрим. Это внутренняя часть бассейна гостиницы или отеля Геллерт. Красотища необыкновенно, все в таком каком-то римском стиле. На самом деле все было построено в 1920 году. Записываю 4-й дубль и каждый раз не включаю камеру. Некоторые скажут, может, лучше бы и не включал, но я включил. А если вы устали или немножечко перепили вчера паленки или пивка, или вина местного, да или вообще, если у вас старый перелом болит, нужно, конечно, зайти в какую-нибудь купальню, так она называется, купальня. Это термальная лечебная вода. Естественно, с одного раза это особо не поможет, надо хотя бы дней 10 здесь купаться. Очень долго нельзя находиться здесь, они разные, есть насыщенные, там более агрессивная вода, ну, в смысле, более насыщенная. Здесь она помягче. Напоминаю, что мы в гостинице, в отеле Геллерт, на горе Геллерт, возле Статуи Свободы. Вот так хорошо. Я вообще-то люблю, когда ходишь, все смотришь, а потом раз, и тебя начинает так лечить, понимаете? Вот, я вас не лечу, просто хочу сказать, ребята, ведите здоровый образ жизни, как я. Находимся возле резиденции президента. Это все в Буде находится. Прямо вот рядышком с Королевским дворцом. Стоят вот такие часовые на посту. В очках. Чего нет? Наверняка еще и кремом помазанные, чтобы не сгорели. Очень симпатичные парни. И сейчас произойдет смена караула. Посмотрим ее. Indui. Сейчас на рынке Будапешта, мне очень хочется его показать хотя бы быстро-быстро, потому что здесь еще что-то осталось вот настоящего, дикого венгерского народа. Очень вкусная колбаса, потому что тут наш гид говорит, давай, сейчас попробуем. Я вообще люблю всякие вот такие штучки, типа рынки там, или птичьи рынки какие-нибудь, или блошиные. Вот, но тут просто обалденно. Это не так, это надо же приготовить, то есть это жарить надо. Да, это жарить надо. Видите, даже Маргарет Тэтчер покупала специи какие-то, то ли перец, то ли еще что-то такое. Огромный, просто здоровый, центральный рынок Копейска.
И рульки, и колбаски разные. Мы взяли и ливерную, и так, и кровянную, и просто колбаску. Нафиг ресторан. Все это стоит что-то 7 евро. Блин, На троих. это вкуснятина. Обязательно сгоняйте сюда, потому что красотища, которая находится здесь, это отдельная тема.